Города и села Чувашии в праздничном убранстве. Республика отмечает 70-летие своей автономии. Благодаря братской помощи всех народов страны, Чувашия расправила плечи. Сегодня мы, равные среди равных, трудимся на благо Родины и уверенно смотрим в будущее. Еще несколько лет назад эти слова не вызвали бы и тени сомнения. А сегодня? Впрочем, не будем торопить события. Зайдем в торжественный зал и послушаем доклад председателя Верховного Совета Республики Анатолия Леонтьева. Несомненно, провозглашение чувашской автономии в составе Советской России было актом исторического значения, заложившим фундамент ускоренного поступательного развития чувашского народа, всего края. За указанный период трудящимся Чувашии пройден большой исторический путь, которым мы по праву гордимся, и в котором много замечательного и поучительного, что служит и поныне нашей перестройке, общественному обновлению. Однако, следует сказать, процесс обновления проходит неоднозначно. Усилились митинговые эйфории, сплошное хаяние исторического прошлого, нетерпимость и поспешность в выводах и решениях, ультимативность требований, обособленность настроений. Мы с оптимизмом смотрим вперед, в будущее, ибо убеждены в том, что преодолеем трудности, с которыми мы сегодня столкнулись, умножим позитивные перемены, уверенно пойдем курсом перестройки. Наш народ всегда отличался соизмственностью, мудростью. Наш народ прекрасно понимает, никто нам хорошей жизни со стороны не принесет. Наше будущее – это социализм гуманный, социализм демократический, социализм, повернутый человеку. Да, звуки фанфар сегодня мало кого удовлетворяют. Потому в речах лидеров нет привычных обещаний и призывов. Мы лихо, без оглядки, кинулись в лабиринты перестройки. Теперь же все громче и громче слышны голоса. Видится ли свет в конце туннеля? А может быть, не туда идем? И справедливо ли сейчас обвинять тех, кто позвал нас в дорогу, тратить время и силы на выяснение отношений? Эмоционально реагирует на противоречивые процессы реформ прежде всего молодежь. По-моему, социализм изжил свое на сегодня. Ну ничего не сделали. Ничего не делали абсолютно. Ну как ничего не сделали? Видите, какая республика цветущая стала? Сколько промышленности, сколько всего. Толку от этого. Ничего нет на прилавках, магазин пустые все равно. Если, я думаю, темпы роста увеличатся, к 2000 году мы, может, еще быстрыми темпами пойдем, то что-то, наверное, будет. Хорошее. А как ты считаешь, он правильно говорит? Если мы доживем до 2000 года, то, может, и пойдем быстрыми темпами, дай бог нам дожить до него. Потому что мы шагнули за 5 лет вперед. Только пока это, по-моему, что-то не очень ощущается на нас. По крайней мере, на нас это никак не отразилось. На нас практически. На нас. Какая девушка? Я согласна с этим. Какой строй был у нас за все эти 70 лет? Нам говорили, что развитой социализм вообще-то. На, сейчас одну, а ты как? Как выяснилось, это не совсем было так, наверное. Ну, что-то, наверное, знаете, так, 2/5 социализма, по-моему, так, примерно.
общественная активность масс. В эти слова мы прежде вкладывали только один смысл – вкалывать во имя будущего, которое, правда, покрыто завесой густого тумана. Теперь постепенно освобождаемся от догм и стереотипов. Катализатором многих процессов сегодня являются неформалы, говорит председатель Чувашского союза «Альтернатива» Иван Тареев. Если бы в настоящее время партия более активно шла в массы и агитировала народ за те решения, которые она принимает, мобилизовала бы их на решение вот тех задач, которые в настоящее время при нашей ситуации в стране стоят, то, поверьте мне, очень многих бы бед мы избежали. Партия отказалась от 6-й поправки. Но вы понимаете, тем не менее, она до сих пор никому еще не способна вступить хотя бы толику власти. И нарождающиеся демократическое движение Чувашии, такие партии, как Социал-демократическая рабочая партия, Демократическая платформа и другие инициативные группы, объединения, политклубы, они сейчас поставлены в такие условия, что как раньше они работали, так они работают и сейчас. Поэтому в настоящее время Союз «Альтернатива», ведь это он изначально его породила в своих недрах сама партия по той причине, что те коммунисты, которые пришли к руководству «Альтернативы», они объединились. И в настоящее время создали союз, который и способствует нарождению вот этих партий для того, чтобы они наработали форму работы и так далее. И только тогда, когда эти партии будут самостоятельны и способны самостоятельно решать задачи, я считаю, союз «Альтернативы» исчерпает свои задачи. Сейчас в политическом лексиконе, пожалуй, самое активное слово «консолидация». Но без реальных шагов ситуацию не изменить. Это хорошо понимает вновь избранный лидер республиканской организации КПСС Валентин Шурчанов. В последнее время деятельности партийной организации мы почувствовали, нужна более решительная наступательная работа. И здесь единственный, пожалуй, выход – обновить работу партийной организации. Начать самое главное – начать с обновления кадров. Именно в ходе отчетно-выборной конференции я почувствовал, что необходим этот шаг. И, в принципе, надо было оправдывать доверие коммунистов. Я решился на этот шаг. Я понимаю, насколько ответственен этот шаг. Но насколько мне удастся сделать, об этом могут судить коммунисты, вся областная партийная организация. Ну, силы и желания есть у вас? Наверное. Но, с другой стороны, важно чувствовать не просто свою силу, важно сейчас найти способы, чтобы использовать, объединить воедино силы всей нашей республики. Неожиданная правда о прошлом блокирует нашу способность думать о будущем. С этим утверждением, услышанным в дни праздника, можно поспорить. Без смелой и честной оценки достигнутого вряд ли возможно движение вперед. Послушаем молодых ученых, народных депутатов Николая Федорова и Атнера Хузангая. Думаю, что главное достижение есть. Это признание всех автономных республик равноправными субъектами федерации. Мы теперь можем заключать и новый союзный договор, как равноправные вместе с союзными республиками. И в рамках вот этих достижений теперь все отношения между субъектами федерации, в том числе Чувашской и Российской Федерации, должны строиться на основе договоров, соглашений. Впредь и вопросы налогообложения, и дальнейшего развития культуры, науки должны определяться на основе такой политической предприимчивости, я бы сказал, Верховного Совета Чувашской ССР. Вот в эти дни празднования 70-летия нашей автономии я все время мыслями возвращаюсь к первоначальному, так сказать, замыслу вообще создания этой автономии. Мне кажется, что все наши беды, ну и, может быть, достижения не столь большие, они происходят именно от этого периода идут. Тогда была заложена система национально-государственного устройства, которая привела к тому, что вся культурная, вся национальная жизнь была зажата в рамки нашей этой чувашской автономии. Чуваши оказались оторванными от своих прежних культурных центров Казани, там, Симбирска, Самары, где были учебные заведения в первые годы советской власти. И выходили печатные издания и так далее. И до революции там была определенная культурная жизнь чувашская продолжалась. Сейчас всего этого нет. Еще одно мнение. Поэт Порфирий Афанасьев. Пирен шавчит мельчол, вал уявлаг на булмаре, он да верн хура, страница земде.
Эти 70 лет были для нас не только праздником. Сколько было темных страниц. Конец 30-х годов интеллигенцию искосила черная коса. 60-е годы. Родной язык, родная культура на грани исчезновения. Самые талантливые сыны и дочери чувашского народа стали изгоями. Среди них профессор Волков, поэт Айги и другие. Наш великий Яковлев отмечал, что Чувашия — это край 100 тысяч слов, 100 тысяч песен, 100 тысяч вышивок. Но и сегодня мы не можем сказать, что родное слово звучит в полный голос. Наши песни, наши вышивки не доходят до чувашей, особенно проживающих за пределами автономной республики. Художник Праскивити Виталий Петров один из тех, кто многие годы жил за пределами автономной республики. Думаю, с тех пор, как я не был дома и не работал дома, ничего большого изменения не произошло. Потому что изменения, наверное, могут только произойти, когда будет коллектив, или сказать по-современному, или содружество высоко образованных и подготовленных художников, если имеется в виду художественная среда и создание художественных произведений. Если подумать, уникальна судьба чувашского народа. Духовная жизнь развивалась на стыке двух культур – европейской и восточной. Две религии – христианство и ислам – тянули нас в разные стороны. И сохранить свою самобытность, духовную опору было непросто. Настоятель Веденского собора отец Геннадий убежден, что последние 70 лет были не самые лучшие в историческом развитии чувашского народа. Во многом мы отстали. До опасных пределов упала нравственность. Ведь дерево начинается с корней, и чтобы оно росло и были плоды, нужна благоприятная почва. Нет, не расправить нам плечи, пока не будет веры. Я лично считаю, что Октябрь обманул народ. Вместо того, чтобы отдать землю крестьянам, народу, фабрике, рабочим, мы просто-напросто ничего этого не делали. Надо вернуть именно собственность, ибо только собственник может быть свободным. Если не будет у нас собственника ни в стране, ни в республике, и никогда у нас не будет ни демократии, ни правового государства, и ничего нормального цивилизованного общества. Трудно не согласиться с мнением председателя Ассоциации кооперативов Республики Вячеслава Павлова. Если мы будем только имитировать перемены, оглядываться назад и вздыхать по недавнему светлому прошлому, то рассуждения о будущем останутся только красивыми словами. Вы довольны своей жизнью? Довольна. Ждали лучшего, получили худшее вроде бы. Жили-жили, а получается, сейчас мы хуже живем, чем до революции вроде бы. Будущее сегодня принадлежит тем, кто умеет не только исполнять чужое указание, но и думать, рисковать. Таким, например, является фермер Игорь Краснов. В этом году я строю фазенду, в буквальном смысле, на 10 тысяч. Строить буду консервный цех и свинарник с своими спонсорами. 40-50 тонн хочу мяса производить, потому что у меня есть возможность. 8 французских свиней, мне дадут потомство. 6 хряков я оставил. Сейчас еще 120 голов. Я гибридное испарение заведу.
Понимаете, я специалист по этому делу. Хочу, чтобы у меня было свинины много. Много свинины нужно. Хочу землю всю выкупить. На выезде на Кугесе хочу строить свой частный чувашский ресторан с своей национальной кухней. Я по национальности чуваш. Цены должны быть государственные. Продуктами я обеспечить буду. Свинина моя, молоко свое, масло у меня свое, укроп свой, картофель свой, гречка своя. Мне золота не надо. Мне нужно, чтобы я произвел мясо. Больше ничего не нужно мне. Вот и все. Сегодня нет-нет, да точит сердце сомнения. Не отстали ли мы от поступи нашей страны? Кстати, эта мысль волновала Пламенного Сеспеля еще на заре чувашской автономии. Попробуем заглянуть сквозь призму времени. Какими мы видим себя, скажем, в начале будущего века? Как ты себя видишь через 10 лет? Я думаю, что все-таки что-то хорошее светится нам в будущее. Через 10-15 лет. Скромным врачом. Работаешь на 110 рублей в месяц. Не знаю, по-моему, нужно будет иметь свое дело. То есть малые предприятия, частные. То есть ты хочешь быть предпринимателем? Разумеется. Современные магазины, представительства, чувашско-японское, чувашско-китайское, чувашско-западно-германское. Вижу прекрасные залы, прекрасные кафе, прекрасные бары. Вижу марки машин различных стран. Не вижу очередей, вижу счастливые лица. Вот что я вижу. Чтобы сохраниться на лице нашей планеты как народ, как чувашский народ, и как этническое формирование своей культуры, я думаю, что сегодня, прежде всего, видимо, мы юридически, конституционно должны оформить суверенитет нашей республики. Главная задача сегодняшнего дня для республики, чтобы обеспечить будущее, это иметь образованных, сильных, умных, толковых законодателей, способных на равных дискутировать, вести переговоры со всеми остальными субъектами федерации, с Российской Федерацией, Союзом СССР и так далее. И будущее мы видим так. Сила Ельцина в поддержке народа, сила Полоскова в единстве коммунистов. И каким образом эти две силы соединятся в одно, и будет зависеть будущее народа Чувашии. Все от нас зависит, как мы будем жить, как мы будем работать, как будем любить, как будем ценить землю, небо и все остальное. Так будем жить. Если все будем ценить, работать, будем жить хорошо. Я что хочу видеть? Покупаю, не смейтесь, можете смеяться. На следующий год я прочитал «Юный техник», что себестоимость двухместного самолета стоит 3000 рублей. Я куплю себе маленький самолет. А для чего? А просто так. Пусть люди знают, пусть берут землю. Ленин зачем революцию делал?